Короче, есть у меня вот такой моторчик. У меня было видео, где я его ремонтировал, можно сказать, с нуля. Разбирал полностью и восстанавливал. Потому что у него проблема на проблеме. А теперь самое интересное, вот этот маленький электромопедик, который я привез в деревню, из одной деревни в другую, который путешествовал больше 1000 километров, намотал. Короче, у него та же самая проблема. Именно вот эта фраза, почему я говорю, что все аккумуляторы одинаковые, проблемы одинаковые, оно как бы имеет свой опыт. Потому что есть опыт, на который ты опираешься, если он подтверждается не на одном транспорте, с разными моторами, с разными контроллерами, с разными аккумуляторами. И если это все подтверждается, и ты делаешь из этого вывод, видишь, что именно происходит в определенный момент времени, ты делаешь правильный вывод. А если люди с этим не сталкивались, то о чем может быть речь? О чем? Вот это как раз и есть тематика. Вы думаете, что солнечная энергетика, электротранспорт — это разные стези? Нет, это одинаково. Это большинство уже поняло. Не поняли только те, кто сидят на диване на попе ровно и ничем этим не занимаются. Особенно ремонтом. В общем, показываю. Все включено. Вот он, аккумулятор составной из двух. Короче, дикая вибрация. Фазы вроде бы все на месте. С датчиками холла, конечно, вот здесь вот вопрос, но фазы на месте. И скорости низкие. В общем, вот моторчик. Если еще сейчас подкину, посмотрю. Надеюсь, винты вот эти подходят. С 350 на 350. И потом уже от этого буду отталкиваться. Мне удивительно, что комплект вот этих ключей, да, тут личинка выломана. Ну, если кто не в курсе, в те лохматые года проблема была их достать, поэтому большинство людей два проводка вытаскивало, замыкало и ехали. Размыкали, когда не надо ехать. И все, таким образом управляли. Поэтому если терялся комплект ключей, здесь он терялся отовсюду. Соответственно, отовсюду. Я его покрасил, чтобы пластик не выгорал, потому что он уже старый, пластик начал со временем рассыпаться. Короче, сейчас буду разбираться, и по ходу действия уже буду, наверное, отснимать материал, потому что контроллеров я кучу привез всяких разных, потому что мне тут ездить надо. А вот это, согласитесь, не дело. При этом очень интересно, что где-то, ну, это скорее всего это, по напругам все хорошо, все фазы показывают. Мне все-таки кажется, что здесь именно другая проблема. Это датчик холла отвалился. При определенной той же самой ситуации. Вот 12 вольт. Измеряя переменку. Тут 13. И тут 13. На 1 вольт разница. Фаза не совпадает на 1 вольт. А может, конечно, транзистор пробило. Но я этот контроллер уже сдергивал, посмотреть там. Что-то там было у меня. А, ручка акселератора сдохла. Но я новую привез, я новую купил комплект. И рекуперации нет. Все-таки, мне кажется, у контроллера фазу пробило. Ну, в общем, сейчас начну, наверное, с контроллера, сниму его быстренько и посмотрю на нем проблемки. Ну, тут просто аккумулятор один. Отщелкиваем и вперед. Кстати, тут даже автомат вроде рабочий. Да, автомат рабочий. Отщелк. И все. А, это автомат для совмещения, автомат, короче, для другого типа аккумуляторов. Для свинцовых, когда литий со свинцом и еще что-то. Это дополнительные.
Общего автомата я здесь не вижу, наверное, я его убрал. Ладно, сделаю, да запишу. Короче, разобрал мотор. У меня видео было где-то опять все в 14-13 год. Окунается, где я лаком покрывал. Смотрите, что с ним стало. По лужам, в деревнях хранения. Что там влажность, что здесь. Ржавая в хламину. И вот такое вроде состояние получше немножко основного. Короче, сейчас я смотрю датчики холла. У меня есть подозрение, потому что я вот поставил другой мотор, колесо. И оно разгоняется. Только проблема в чем? У меня от него крепежа нет. У него какое-то специфическое крепление. У меня таких нету. Надо будет потом поискать. Здесь чуть больше диаметр вала. Короче, у меня есть подозрение, что синий датчик холла сдох. Соответственно, я в свое время прикупал здесь датчики холла. У меня есть 3 штучки. Прям один вообще не паянный, один паянный и второй паянный. Вот один вообще не паянный. Можно как бы впаять. Потому что есть подозрение, что одной фазы не хватает, управления одной фазой. И это вот здесь. А почему? Потому что здесь сопротивление, вот сейчас оно пониже стало, а у тех еще ниже. Ну, я сижу с магнитиком, ковыряюсь, с полюсами магнитика. С разных сторон. И в один какой-то прекрасный момент здесь было 90, а здесь наоборот до нуля уменьшилось. Хоп. Так, и сейчас я другой какой-нибудь включу. А, я могу так, в принципе. Что? Видите, 8 милливольт. Здесь даже меньше. Так, это относительно желтого. Это средний у нас. Где-то я находил положение магнита, при котором реакция какая-то была. Небольшая. Но здесь к нулю все стремится, а здесь нет. Соответственно, 2 к нулю, 1 нет, соответственно, 1 сдохший. Так, подключил зеленый. Зеленый это у нас вот этот крайний. Тут тоже, видите, 4. 2,5 стало, вот магнитиком ввожу. И меньше. Магнитик убираю больше. Магнитик подношу меньше. Так, еще раз желтый. Тоже, смотрите-ка, 1,9. Магнитик здесь. Здесь от нуля. Хоп. Тоже какие-то показания все-таки появляются. Эти изменения что-то идет. А теперь синий. А у синего сильно показатели завышены. Хотя вроде тоже пытается измениться, но что-то не очень. Соответственно, если эти два у нас желтый и зеленый близки, то явно что-то не то с синим. Он как бы пытается измениться, да? Но что-то прям не сильно-то и стремится. Относительно магнитного поля прям у него что-то изменение прям сильно уж незаметно. И по милливольтам с него уходит больше. Измерение в вольтах. Я просто измеряю вольты. Соответственно, все остальные показатели смысла нет мерить. Можно попробовать. В тысячных 0,
Так, на зеленый 0. На желтый 0. А на синий опять. На синий что-то. Вот как оно что-то может быть здесь быть, когда тут не должно быть, ну, ничего. Как бы я ни пытался, на синих что-то есть всегда. Соответственно, подозрение у меня, что синий датчик холла сдох. Так, заменил датчик холла один. Вот он. Прикиньте, 0 показывает. А тот я подключил просто к мультиметру 66 сразу. Вот магнитиком ввожу. Немножко пыталась. То есть чувствительность какая-то есть. Но у меня такой скорости нет. Короче, получается, датчик холла сдохлый. Прикол. Но я его на всякий случай оставлю себе как эталон. Ведь у меня видео есть. И магнитик. Короче, что я и боялся. Синий я починил. Сейчас показываю. Смотрите. Синий разрываю. Слышите, вот звук другой стал. Подключаем. Работает. Сейчас еще покажу. Так, я не помню, то ли зеленый пробитый еще, то ли желтый. Сейчас желтый. Так, синий в стороночку. Желтый отключаю. Так, желтый целый. Сейчас зеленый покажу. Так, смотрим зеленый. Это датчики холла. Видите, реакции 0. То есть сдохло 2. Синий и зеленый. Видите? 0. Все. А это с другого края. То есть посередине желтый остался живой. А крайний с этой стороны и крайний с этой стороны датчик холла сдох. Прикол. Но он набирает сейчас. Уже с ракет набирает. Да, немного под это как его. А я не понял, что. Ручка акселератора еще зависает. Короче, все. Снял, получается, зеленый. А у него тут вообще рассыпался он. То есть вот они все контакты. Офигеть. Ну то есть с ним явно все плохо. А этот я уже вклеил на суперклей давно. То есть вот эти два работают. Желтый и синий. Синий и желтый. А это зеленый. Где-то там, значит, третий провод. Вот они. Тут два. И обмотки, кстати, нагрелись очень сильно. Так, впаял зеленый. Это у нас с зеленым кембриком. Сами понимаете, что крутится внешняя часть, а не внутренняя. Поэтому особо тут сильно не надо зажимать. Но лучше как-нибудь подальше отвести провода, чтобы они ни об что не терлись движущиеся. Как-то вот, короче, вот так вот. Ну что, ребятки. Такая же скорость. Все работает. Все починено. Все в видео есть. Так что я доволен. Не зря я купил тогда пакетик. Вот те люди, которые смеялись над тем, что я купил датчики холла для ручки и перепутал их с датчиками холла для мотора. Типа, они тебе не пригодятся. Вот они. 2 из 3. То есть у меня есть еще на замену один. Круто. И вот так, кстати, можно проверить легко, просто отключая желтый, зеленый, синий. Так что
Все, я собираю, скручиваю, и у меня опять он на ходу. Опять куча скоростей. И опять все работает. Еще и новую ручку я привез. Это заедает, снова заедать не будет. Эту я уже ремонтировал раз 100. Так что вообще класс.